В Приполярье стартовала летняя оздоровительная кампания. Интинские дети смогут отдохнуть в Краснодарском крае на морском побережье, провести каникулы в лагерях Республики Коми, а также посещать площадки дневного пребывания и трудовые отряды, не выезжая за пределы города. В общественной приемной главы Республики Коми прошла прямая линия, в ходе которой специалисты рассказали об организации отдыха, оздоровления и занятости интинских детей и подростков. Участие в ней приняли начальник отдела образования администрации округа, директор Центра занятости населения города и методисты ГУНО. Тема летней занятости детей актуальна всегда, поэтому звонки от заинтересованных родителей начали поступать с первых минут прямой линии. Скажите, пожалуйста, какие в этом году летом будут работать в лагеря для детей и подростков, и вообще какие культурные мероприятия предусмотрены в городе? Потому что я знаю, что многие не будут выезжать в этом году. На ваш вопрос ответит старший методист МКУ ГУНО Попова Ольга Александровна. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Уже сегодня начали работать 10 площадок, 10 лагерей с дневным пребыванием детей. И уже начали работать отряды по трудоустройству. Если мы говорим про будущее, про июль-август месяц, то в июле месяце начнется вторая смена. С 4 июля продлится она по 27 июля. Будет работать два базовых площадки, то есть для дневного пребывания это база школы номер 10 на 30 человек и ЦВР база, то есть здесь комплектование идет на 60 человек. В Инте летние площадки организованы на базе 10 учреждений, 8 при школах и по одной в Центре внешкольной работы и спортивной школе «Юность». В них за лето по программе летнего оздоровления отдохнут 565 ребят. Июньская смена уже набрана. Она самая многочисленная, в ней 445 мальчишек и девчонок. В июле и августе будут работать лишь 3 площадки. Министерством просвещения совместно с Центром подготовило единую программу воспитания «7 шагов летней оздоровительной кампании» назвали. В рамках этой программы предусмотрена масса крупных мероприятий, разнообразных спортивных, творческих, занимательных игр и конкурсов. И все эти построены на базовых ценностях: Родина, семья, дружба, труд и милосердие. Также будут предусмотрены на различных площадках мероприятия, посвященные пожарной безопасности, безопасности на дорогах, правилам поведения при террористических угрозах. И, конечно же, нашим Дом культуры организованы кинопоказы. Помимо этого, на базе Центра внешкольной работы традиционно организован лагерь труда и отдыха с дневным пребыванием детей. Так называемый отряд мэра пользуется особой популярностью у детей. Здесь подростки не только отдыхают и весело проводят время, но и работают, зарабатывая на карманные расходы. По программе временного трудоустройства молодежи на этот год запланировано 325 рабочих мест в 5 образовательных учреждениях и 4 учреждениях культуры. Для этих целей из муниципального бюджета выделено 2 миллиона рублей. Дополнительно к заработной плате, начисленной работодателем, ребята будут получать и материальную поддержку от Центра занятости населения. В зависимости от количества отработанных дней материальная поддержка будет составлять полный отработанный месяц, допустим, в июне 21 рабочий день, у нас будет 2250 рублей, это 21. Если это будет 10 дней, то, соответственно, 2250 мы делим на 21, умножаем на 10 и получаем 1071 рубль. То есть помимо ваших 5-6, они еще 1070 получат на карточку от Центра занятости. Кто работает 15 дней, значит, то же самое делится, только умножается на 15 дней, и там уже получается сумма 1607 рублей. Также по программе оздоровления и отдыха детей предусмотрены путевки в выездные лагеря на Черноморское побережье и на территории региона. В этом году в федеральном бюджете впервые предусмотрены средства на отдых детей, проживающих в арктической зоне. Инте, вошедшей в список территорий арктической зоны, выделено 156 путевок на море, которые для родителей выйдут полностью бесплатными.
В этом году впервые мы выезжаем в детский лагерь «Медвежонок». Это Краснодарский край, село Кабардинка. Значит, с 6 июня по 26 июня. Хочу сказать, что эта смена уже доехала. Она уже на месте. Уже 2 дня, как дети даже купаются на море. Значит, следующая смена у нас в Приморске, также Кабардинка, с 23 июня по 13 июля. 2 выезда в Черноморскую Зорьку, Краснодарский край, город Анапа. Это с 23 июня и с 13 июля. Медвежонок также поедет с 5 по 25 августа. И в этом году еще последняя смена завершит выезд. Это город Севастополь, поселок Любимовка. Помимо этого, у интинских детей есть возможность выехать в лагеря в Сыктывдинском районе, Мечта и Гренада. Эти путевки не являются бесплатными. Родителям придется за них заплатить, за исключением тех, кто является малоимущими или находящимися в трудной жизненной ситуации. За время прямой линии в приемную главы поступило порядка 5 звонков от жителей города, родителей, желающих организовать летний отдых своим деткам.